так вот было. Причем последние, наверное, 5 кругов с рандомами мне не падает целая чешуя, ну, с осколков. Не, наверное, Жестко. блядь. Это просто рофл, блин, как по мне. Давай, любой загорайся. Бля, ну так неинтересно, ну ладно. Ну, ты же сказал, любой. Чё жалуешься теперь? Но это было близко. Так, кис-кис ко мне. Кстати, тут реально 3 блоков хватает. Да, Ну, тоже рофл. мы же проходили втроем. Так, ну-ка на минки все встали. Молодцы. Интересно, а блок БМ считается как 2? Типа автоблок и твоя стойка блок? Да. Думаю, нет. Слишком сложно было бы. Да, вдвоем можно было бы проходить раньше. Удачи тебе прям вдвоем потрахаться, как говорится. Во-первых, автоблок не всегда будет. А во-вторых, вдвоем, блин, можно даже по таймеру на мимике не вложиться. Ну, чуть-чуть подморфиться и можно, и уложиться. Какой его знает? Так, ну я в 12, как обычно. Минки 6, тигра 9. Ну, Погнали. понятно. Ой, ну Бля, у ладно. меня агровые похнуто. Да пофиг. Что вот в этом данже значит потанчить? Че, агару себе подержать, блин, и Да. постоять под боссом? Ну окей, я, наверное, справлюсь, я не знаю. Ты уверен в этом? Нет, не уверен, конечно. Ребята, не даем ему опрокиды, пусть развлекается. Давайте. Ты что такая вредная, Света? Он мне сегодня привет не передал. Я ему привет передала, но заигнорил. Тут, блядь, проездок меньше, чем на первом боссе Кобры. Так что как-нибудь справлюсь. Я отошла. Правее. Норм. Окей, провалить. Походу, пока ты там валяешься, на тебе висит баф меточки, ты неуязвим к панишу. А вы на сколько метку? На 12, да? Да, так же, да. Зачем изобретать колесо? Ну, у нас Когда есть велосипед. Да, примерно так. О, у нас там есть крыло, да? А у Вешки есть какие-то эффекты на лотосе? Вэшки нет. Не, я на инвалида схожу, это какая-то помойка так играть. Да, хорошим быстро вот так, да? Типа оно пишет 25 FPS, но не ощущается как какие-нибудь 5-7. слушай, а что ты сделал? У меня столько FPS еще. Я на 64 обычный. А, Ну, ладно, давай. Ну, бывает. ну, тут по-другому я просто его открыла как-то. Надо Спасибо. ближе портальчик получить. А тут вопрос не ближе, третий портал, чтобы не сидеть, я отошла. Нет, надо лочить ближе к боссу, тогда у тебя придется меньше ходить ногами, чтобы сделать точно такой же радиус отклонения паниша. А еще Угол тигр отклонения, видимо. фишка. Ты можешь почиститься пораньше и в любой момент
использовать кьюшку, ешку, СС, чтобы увести в другую сторону паниш. Какая же помойка, господи. Завалили. Я поняла, мне нужно купить комплектующие. Блин, это мне... Слушай, я думаю, что мне нужно будет 1500. Почему ценник резко вырос? Ну потому что, блин, если я его буду полностью собирать, мне нужна коробка нормальная, мне нужен БПшник. Мне... Благо у меня есть клавиатура с мышкой, но мне еще монитор нужен. Что ты, игра, хочешь живость обновить? Угу. Полностью. Не знаю. Вась, у нее оперативка работает на частоте 800 МГц. Это прям супер грустно. Я сначала не поверил глазам, когда это видел. Думаю, ну не может такого быть. Но нет, может. Ты опять решил меня, да, это? Я... пройти? не- Да? Нет, 800. Понял. Ясно, чё мы- Тут так не работает. Да, я не знаю, что подыхать стали это, а не медитировать. Все себя пример взяли. Она короче. пыталась встать, мы просто руку не дали, Так я ЧСВшнице. тоже, я тоже медитировала, Вася ко мне пришел, и все. Второй раз. Ну, он когда прыгает, он дает небольшую уеху вокруг себя. Типа тяжелый, пузо большое, приземлился. Вася, где ЛБ? Кирилл, а где ЛБ? Вася, где ЛБ? Я первый спросил. Да я подумал, раз тут это пати ЧСВшника, можно легко подавать, короче. Рвать. О, Диман Федор пришел. пришел. Диман, я тебя место грею. Греешь? Спасибо. Мгм. Вы там на пуле еще? Вася, хватай чешку. Пойду.